Значит, я хочу порадоваться, что смогла встретиться с Юлией Тимошенко в больнице. Она находится в хорошем состоянии, если учитывать, что выходит из 22-дневной голодовки. Ее настроение позитивное, оптимистичное. Она никак и ни по каким э, вещам не жаловалась, наоборот, довольна, что ею, наконец, доктора занимаются всерьез, что рядом немецкий доктор, что персонал больницы очень хороший. Она это мне сказала, что рада и доверяет этой больнице. Но, конечно, разговор с немецким доктором Видимо, менее оптимистичен. Он доволен своими коллегами, доволен той медицинской э, э, ситуацией и той помощи, которая сейчас предоставляется, но, потому что все-таки эта больница и там и палата превращена. Э, Почти. Так скажем, что все-таки человек находится не в полной свободе, а постоянно в наблюдении. Это осложняет доверие между пациентом и врачом и осложняет возможность быстрейшей или очень быстрой реабилитации. Но, в принципе, я хочу порадоваться, что она рада тем, тем изменениям, которые происходят. Это, это на личной основе, но... Половина разговоров все-таки шла о Украине, о будущем Украине. И я хочу сказать, что она в первую очередь думает не о себе, а о будущем своей страны и вашей страны. И это очень важно, что для нее украинская перспектива европейская, европейская интеграция Украины является очень важным фактором. И она всех призывает, и власть, и людей. Все-таки не забыть, что реформы необходимы, что Украина должна идти по пути евроинтеграции и себя изолировать нельзя. Она не хочет быть тем камнем, на котором Украина может споткнуться. И она призывает всех, и власть, и людей, стремиться к свободной, справедливой и европейской Украине. Спасибо. Да. Пола, пола. да. Я буду говорить, что, к сожалению, то, что быстро началось, как бойкот Ялтовск, ялтовского митинга, может превратиться в серьезный кризис доверия между Украиной и Европой. И я хочу предотвратить как можно... Как, как можно быстрее, чтобы этот комок недоверия не вырос в снежную лавину. Мы не можем все, ни Европа, я надеюсь, и Украина, допустить, чтобы этот кризис стал препятствием для Украины и подписать договор ассоциации и препятствием к европейскому будущему.